Добрый день, мы находимся в поселке Селятина. И у нас хотят задержать активистку Таню Павлову. Таня, можно пару слов? Здравствуйте. Здрасте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, за что вас хотят задержать и действительно хотят ли задержать? Да, меня хотят, чтобы я проследовала в отдел полиции. Сказали, что поступило какое-то сообщение вот о том, что здесь проводится мероприятие, и хотят меня опросить. Я предложила опросить меня на месте, мне отказываются, говорят, что хотят опросить меня именно в отделении полиции, потому что у них есть ко мне там какие-то еще вопросы. Вас же накануне опрашивали? Меня буквально вчера вызвали в полицию, я ездила в Нарфаминск, давала объяснение, но взяла 51-ю статью Конституции. И сейчас, собственно, у них опять ко мне появились вопросы, и очень настойчиво предлагают проехать и никак игнорирует, скажем так, мое предложение опросить меня тут, потому что нету по закону полиция, то есть не обязательно ехать к ним в отделение, да, для того, чтобы дать объяснение. Это можно сделать здесь, и, собственно, вот у нас сейчас некоторые жители дают объяснение прямо здесь. Да, я вот вижу, например, вот девушка держит объяснение. По поводу какого-то мероприятия. То есть, собственно, здесь спокойно все у всех берут объяснение, но конкретно меня очень хотят опросить, почему в отделении полиции. Народ всячески сопротивляется, полиция настаивает, пытается меня увести, хватает. Вот. В общем, как-то я им понадобилась очень сильно. Я так понимаю, что жители здесь против вырубки Селятинского леса. И вам уже удалось в 2012 году вместе с жителями отстоять от вырубки 73 гектара. Да, все верно. Когда в 2012 году у нас собирались вырубить 73 гектара Селятинского леса, и мы тогда очень сильно сопротивлялись, у меня даже был административный арест, были задержания. Это, на самом деле, вот это давление, да, на меня и на других активистов, оно помогло привлечь внимание губернатора Московской области. Он тогда прилетал на вертолете и нам тут помог, спас наш лес. И, казалось бы, все уже здорово и замечательно, но вот опять новая угроза нависла. И очень много людей пришло сегодня поддержать наше вот мероприятие такое, да, мы сегодня записали видеообращение, повторно, обращаясь к губернатору, чтобы он повторно снова вмешался в ситуацию и спас тот лес, который он уже спасал 8 лет назад. И надеюсь, конечно, что он услышит, что подключится к этой истории и сможет нам помочь еще раз. Вот. Сегодня пришло очень много людей, я очень рада, что не все равно людям, сейчас они уже начали расходиться, вот. Но у нас прям такое сегодня толпа. Я рада, что я доехала. Да, у нас такая толпа, мы, конечно, да, пропустили. Я пропустила, наверное, может быть, что-то, но я состала самое интересное здесь. Ну да, вот собственно, после того, как мы записали видеообращение, я предложила людям подписать. Мы сейчас собираем подписи, у нас больше 1000 подписей уже собрано, вот мы предложили людям подписать, и вот сейчас сотрудники полиции решили меня пригласить в отделение, взять объяснение. Вот, и вы вот приехали. Вот. Они все-таки они как-то они стоят в нерешительности, не знаю, может быть, они не будут вас сегодня забирать? Что-то очень много полиции сегодня собралось. Ну, я опасный преступник, видимо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, не считаю, наверное, тех, вот 11. Еще где-нибудь в кустах. И в штатском, наверное, кто-то. И собака. Ну, в нерешительности, потому что задача стоит меня забрать, а сама я не иду. И поэтому у них немножко сложная ситуация. Либо меня нести. У них есть, кстати, опыт носить меня на руках, но сейчас они, видимо, стесняются много людей. Очень много камер, да, люди смотрят как-то стеснительно. Я слышала, что изменились обстоятельства какие-то. Появилась фирма, которая хочет прямую дорогу через лес. Это долго и дорого вести через промзону, но хотя есть генплан, о котором вы упоминали, и говорится о том, что дорога должна идти именно по промзонам, а лесные угодья – это национальное достояние, они затрагиваться не должны. Более того, по генплану это планируемая, особо охраняемая природная территория регионального значения. То есть это даже не просто там лесной фонд, да, это вот планируемая ОПТ. И дорога должна действительно проходить через промзону, потому что она на самом деле оптимальная, она поможет, у нас несколько предприятий логистических, и только эта дорога сможет разгрузить все дороги поселка вот от промышленного транспорта.
Но эта дорога выгодна жителям, да, но предпринимателям выгодна дорога через лес. И, к сожалению, наши власти, как часто бывает, игнорируют мнение жителей, да, ну и действуют в интересах предпринимателей. Вот, к сожалению, ситуация мало меняется, но я очень рада, что вот именно жители проявляют активность, потому что вот именно эта активность, она заставляет, когда эта активность становится достаточно мощной, она заставляет власти считаться с мнением людей, то есть наконец начать их учитывать. Поэтому я очень рассчитываю на то, что жители Селятина будут свои права защищать и смогут спасти лес, вот, потому что, конечно, очень важно, чтобы люди, вот я там выступила с небольшой короткой речью, благодарила людей, объяснила им, что нельзя быть вне политики, обязательно нужно участвовать в выборах, в публичных слушаниях, в собраниях. Можно вас отвлечь на секундочку? Вам все-таки надо сдать нас объяснение по данному факту. Пройдите, пожалуйста. Берите объяснение, вон у вас есть бумаги. Куда вы ведете человека? Снимайте. Стойте! Документы предъявите на объяснение. Входящий номер. Нет, вы ее взяли под руки и ведете. Я, конечно, могу повесить, когда я повесила в прошлый раз. Ну вот, как мы видим, уводят брать объяснения, как объяснили Татьяне Павловой сотрудники полиции. Вот сейчас все сюда. задерживают.